Азиатская болезнь. Храповщина. Дело в том, что такой уважаемый брат, как Храпов, которого столько превозносят в братстве МСЦ и ХБ, испил эту горькую чашу предательства со стороны братьев МСЦ и ХБ. Если бы он не умер в узах, то он был бы отлучен в МСЦ и ХБ. Это был бы как раз один из тех людей, о которых ничего не знают простые братья и сестры в МСЦ и ХБ. Его имя было бы стерто из всех книг, он был бы представлен как негодяй и отступник. Но так уж получилось, что он умер в вузах, не дождавшись того, когда маховик репрессий Крючкова завершит свое дело. И это действительно очень горько. Но мы можем увидеть, что не только Храпов подвергся этим репрессиям, также и все служители Средней Азии были практически удалены из братства. Некогда могучее и сильное объединение превратилось в нечто ужасное. В 1976 году Храпов встречается с подпольным председателем Крючковым. Он написал Крючкову в Совет Церквей записку, в которой изложил 11 пунктов облегчений и претензий к ним. Когда братья прочитали эту записку, то Миняков сказал: «Если эта записка попадет кому-либо в руки, то она, как атомная бомба, взорвет весь Совет Церквей. У тебя, Николай Петрович, есть копия этой записки?» «Да, есть», — ответил Храпов. «Ее надо немедленно сжечь», — сказал Миняков. «Тебе разве не жалко братства? Мы все написанное тобой учтем и будем дружно продолжать работать. Давай сюда копию». Храпов отдал им копию, и они ее сожгли. Затем помолились и разъехались. Но Совет Церквей запустил маховик репрессий против Храпова. Интересно, что Храпов пишет и редактирует в эту книгу о домостроительстве Божьем, Дом Божий и служение в нем. Эта книга позже будет превозноситься в Совете Церквей, но на данный момент Крючков выражался о ней так. «Это, — говорит, — все равно, что портной сшил костюм, где одна пола белая, а другая черная. Один рукав до локтей, а другой ниже колен болтается. И вы предлагаете нам ее издать?» А на книгу «Счастье потерянной жизни» Крючков сказал так: «Я не хотел бы, чтобы эта книга посрамила вашу седую голову». В негативном отношении к Храпову, в его прямолинейности, в том, что он как видел, так и говорил, были еще и личные мотивы самого Крючкова. Когда Храпов удостоился аудиенции у Крючкова в его подполье, вообще это была надстройка над гаражом, и увидел живущих с ним в одной комнате женщин, то человек, который прошел сквозь тюрьмы, не выдержал, возмутился духом и сказал: «Догони ты этих отсюда, под зад коленом». И тем, не подумав, подписал себе смертный приговор. Позже, на очередной встрече Совета Церквей, проходившей в присутствии Крючкова, Храпов предложил Геннадию Константиновичу этих сестер, которые обслуживали его, заменить на братьев. Этого он хотел для избежания соблазна, как для самого Крючкова, так и для этих сестер. И это, конечно, все ударило по самолюбию Крючкова. Но избавиться от Храпова было не так просто. За его спиной стояло сплоченное среднеазиатское объединение. Средняя Азия была уникальна своим единством и здравостью. Не было споров, разногласий и унижений. Что-то подобное было в сибирском объединении, которым руководил на тот момент Крекер Корней Корнеевич. Ответственным за Среднюю Азию 1977 года был Куксенко, о котором в МСЦ и ХБ уже ничего не известно. Он вычеркнут из истории братства. В Среднюю Азию входило 4 объединения: Ташкентское,
ответственный Тисин, Фрузинская, ответственный Петкер, Алматинская, ответственный Телегин и Карагандинская, ответственный Класин. Совет Азии состоял из 21 служителя. На территории Средней Азии и Казахстана регулярно проводились молодежные общения, где обращалось много душ, общение жен служителей, жен братьев-узников, назидательное общение самих служителей и проповедников, заочные библейские и регенско-музыкальные курсы и семинары. Во всей этой работе основным был Николай Петрович Храпов. Его блестящая способность, неутомимый темперамент выручали постоянно. Куксенко вспоминает про совещания Совета церквей, где они по 2 дня подряд слушали отчеты братьев о работе в их объединениях и видели, какую войну они вели со своими братьями в церквах. То их не допускают на областные или межобластные совещания, то им запрещают посещать их общины, то их шапками закидывают, крича: «Волки в овечьей шкуре, убирайтесь отсюда вон!», то не дают им литературу, то жалуются на них в совет церквей, то еще что-то. Мы в ужас приходили, какую мешанину братья месят там, и какой произвол творят они в самостоятельных и независимых от всех общинах. Мы уставали целыми днями слушать всю эту грязь. Слушая рассказы об их геройствах в беззащитных и беспомощных общинах, мы видели, что эта работа не несла мира церквам, и они только разоряли братство, и наши сердца преисполнялись болью. И тем более, что вся эта работа велась под лозунгом очищения и освящения. Мы часто говорили между собой: зачем мы ездим сюда и теряем такое драгоценное время? Когда доходила очередь до нас отчитываться, то нам хватало, как и Корнею Корнеевичу Крекер на Сибирь, 10 минут, не больше. Нет никаких пожаров, дрязг-передрязг, все идет слаженно, своим чередом. Когда же мы были на совещаниях Совета церквей и слушали все, нам казалось, будто корабль наш «Титаник» летит на подводные камни, капитан наш сидит глубоко в трюме, как Иона, и руководит курсом оттуда, а матросы делают совсем не то, что нужно, а наоборот стараются скорее потопить его. Вот такое у нас в Средней Азии у братьев было видение дела. И в то время, пока Храпов самоотверженно трудится в Средней Азии, в Совете церквей его начинает дискредитировать. Весной 1979 года, после совещания Совета церквей и благовестников в Подмосковье, ответственного служителя за Среднюю Азию Куксенко около 2 часов ночи привез руманчик на какую-то московскую квартиру, где его ждали члены Совета – Миняков, Хорев, Батурин, Петренко. Куксенко не знал, для чего была устроена эта встреча. Все братья стали убеждать его, как ответственного в Совете служителей Средней Азии, чтобы он согласился на вывод Храпова из Совета церквей. Были приведены несколько аргументов как основания для того, чтобы отправить его домой, и в частности, что его не избрала Ташкентская церковь своим пресвитером, что он весьма резок и груб, способен на совещании узкого круга Совета церквей скомандовать Минякову: «Выйди вон!» Кому говорят: «Выйди вон!» Что у него некоторые дети неверующие, что у него жена Елизавета Андреевна не соответствует высокому служению мужу. Вспомнили Ростов, куда сами же его послали, и где их же авторитет Николай Петрович спасал, и так далее. Выслушивая все приводимые против Храпова доводы, Куксенко опровергал их как мог. Он говорил, что если Ташкентская церковь и не избрала его своим пресвитером, то единогласно выразила ему доверие быть благовестником по всему среднеазиатскому региону и Казахстану. И Куксенко не знает, как вот, допустим, Хорева бы теперь, после стольких лет отсутствия, если ему довелось бы, избрала бы его или не избрала Кишиневская церковь своим пресвитером. Да, но в те времена, получается, вот эти вот служители, они отсутствовали в своих родных церквах. Тем более в том, что Храпова не избрали своим пресвитером церковь, да, была еще работа Петерса проведена огромная. Да, это был член Совета церквей, один действительно из самых гнилых людей Совета церквей, который позже сам отделится от братства.
Что же касается резкости и грубости, то Куксенко сказал, что не нужно Минякову его было до этого доводить. В Средней Азии от него никто ничего подобного не слышал и не видел. И вы знаете, это действительно так, что братья в МСЦ и ХБ могут довести человека до таких вещей, которые он в нормальных обстоятельствах, как сказать, никогда бы не сделал и никогда бы так не поступил. А далее Куксенко говорит: про детей вы говорите, у него 4 детей, членов церкви. А у кого из нас все дети верующие? Да, но мы знаем, что у Крючкова, у него вообще, по-моему, все дети неверующие, да? Или Елизавета Андреевна плохая, пережили бы наши жены столько, сколько она пережила, не знаю, что бы с ними получилось и так далее. Одним словом, на Куксенко давили со всех сторон, он защищался 1 против 5, но не дал согласия на вывод из Совета церквей Храпова. Он говорил, что все среднеазиатское братство доверяет ему представлять их в Совете церквей и никого другого взамен им не пошлет. Тогда братья постучали в дверь соседней комнаты, и оттуда вышел Храпов. Увидев его, Куксенко испугался. Храпов был измучен, осунувшийся, бледный. Когда он увидел Куксенко, улыбнулся. Ему сказали, что пока все остается по-прежнему, закончили молитвой и разъехались. Но эти воспоминания, конечно, без слез невозможно читать. Такие зачистки, какие проводит Совет церквей, просто ужасно. И они же об этом нигде не афишируют, нигде об этом не говорят. Говорят: вот какой Храпов хороший, молодец, там, про него там всякие семинары делают, книжки его издают, да? А что пришлось пережить Храпову в своей жизни? Когда думаешь об этом, кажется, что все твои переживания – это просто пустота, это просто пустой звук по сравнению с тем, что пережили братья-служители от своих собственных же служителей Совета церквей. Куксенко поехал с Храповым в аэропорт Домодедово. Летели самолетом в Ташкент, сидели рядом. Куксенко дремал, а Храпов никак не мог удобно приспособиться в кресле и тяжело вздыхал. Когда объявили снижение перед посадкой, Куксенко ему тихо сказал: «Вы знаете, что над вашей головой занесен меч, и его осталось только опустить?» Храпов ответил: «Знаю. Они пригласили Петренко, и он сделал свое дело. Им нужен был еще авторитетный свидетель, но у них сорвалось». Куксенко проводил Храпова до дома. Следующее совещание Совета церквей было назначено в городе Шахта Ростовской области через 2 месяца. Куксенко и Храпов, а также служители по Фрунзенскому объединению Петкер поехали на это совещание. Хозяйка и хозяин дома, в котором они оказались, сказали, что место проведения изменили, но они не знают, где оно теперь будет. Братья прождали 3 суток в надежде, что за ними приедут и их заберут, но не дождались и с тяжелым сердцем поехали домой. Дело в том, что в те времена служители не связывались друг с другом по телефону. Это было, как сказать, для конспирации, было запрещено. Если им нужно было поговорить, они встречались лично или передавали через кого-то. На обратном пути они заехали в Москву, встретились с урманчиком, от которого узнали, что совещание проходило в Ленинграде, и что о перемене места им просто забыли сообщить. Спустя пару недель Храпова снова доставили на суд к Крючкову, который зачитал ему братское решение о выводе его из членов Совета церквей. В частности, за самовольное напечатание синькой книги «Счастье потерянной жизни». Братья объявили ему, что он больше не член Совета церквей. «Тебя избрали благовестником Средней Азии, вот там и работай». Храпов спросил: «А на совещание Совета церквей с благовестниками я могу приезжать?» Хорев ему ответил: «Это твое дело, хочешь приезжай, хочешь не приезжай». Об этом разговоре ему запретили рассказывать в Средней Азии. И это тоже одна из работ в
в Совете Церквей, когда тебе запрещают что-либо публично оглашать или о чем-то говорить. 27 лет провел Храпов в утробе ГУЛАГа, на поселениях ссылки и выдержал. А тут не устоял. Хозяин дома, у которого остановился Храпов на обратном пути, рассказывал, что он 3 суток ходил взад-вперед по комнате и все время громко стонал. «Тот меч, о котором ты говорил, Юрий Федорович, они опустили», — сказал Храпов Куксенко при встрече. Куксенко пригласил 3 ответственных служителей по объединениям и попросил Николая Петровича в их присутствии рассказать все подробно, что было на той встрече. Храпов все им рассказал, также он рассказал, какими грязными словами оскорблял его один из членов Совета Церквей. Братья ужаснулись. Еще Храпов также восстановил по памяти записку с 11 пунктами, которую написал в 1976 году, и рассказал о тех преследованиях, которые начались с ним после того события. После этого братья Средней Азии решили пригласить 2 членов Совета Церквей на совещание Среднеазиатского совета и вручить им письмо с изложением своего мнения по многим вопросам жизни братства ЕХБ.